Петь! Народ для разврата готов! Шу! Тебе что, опять голову напрягает? Ты сколько рассказал по панамку одевать, Сус? Я имею в виду народ для похода в Верховную Раду готов. Второй съезд, юбилейный, партии 40 лет без урожая начинается через 2 минуты. Погнали! Куда я партия и разогнал, всю распустил, половина в плавнях утопилась, Сус? Кому ты рассказывай, Какая партия? Ты разогнал, я собрал заново. Новые лица со старыми мыслями. 33 богатыря, с ними девушка одна. Чистые репутации, чистые трусы, чистые футболки, чистые пруды, застенчивые ивы. Все у нас партия. Да хорошо, я тут при чем? Все ждут напустного на слова от лидера. Кто не лидер! Ты лидер! Нихуя себе! Так, пошли, блядь, поднимемся. Конечно! Я нормально, все? Да, там же новые люди, там ты что, надо же выглядеть прекрасно. Шановные однопартийцы, у меня для вас новина жопа писюн, потому что ситуация трусы компот, понимаете, да? Я подивився на вас невооруженным взглядом и понимаю, что наша партия 40 лет без урожая на выборы парламентские 2019 не идет. І позакривали, я говорю, ебань! Понятно, блядь? Тихесенько, блядь. Ви подивіться на себе, блядь. Що ви там робити будете? Гамму дробить і в кучки складати, і що? Там таких, як ви, хватає, і без вас. Школи нову зробиш. Кому ти пиздиш, блядь. Інкубатор ти собі ще один построїш, аж коли хоть положиш, блядь. Яке ЄС? Ти все в зеркало бачила. ты себя в зеркало бачила? Подивись еще раз хорошенько. Ты тебя под ногтями три тонны Кто ты туда возьмет? Так ты подивись на него, ему в глаза, глянь, там же в очах порожнеча. Ты что ты орешь? С такими амбициями надо было в президенты, то и то поезд уже ушел. Тю -тю. Надо было раньше думать. Я их еле собрал, ты сейчас распугаешь всех. Пошли один им, собиратель. Пошли. Да я старался, Иди, ты это, я тебе пару так... слов. Тебе вообще не кажется, что наша партия по блокам попахует чуть-чуть, не? Вообще не похоже. Мне больше слугу народу напоминает. Новые лица. Съезд партии тоже на природе. На них, чтобы посмотреть, люди тоже деньги платят. Чтобы поржать, чтобы покормить с руки. Вот это и лякает. Сус, ты пока его с руки кормишь, он про тебя какую-то хуйню думает. Откуда он сейчас дивится? На меня вроде. Вроде. Петя, ты присмотрись. Вот этот по мажоритарке точно пройдет. Сус, я не спорю, что он пройдет, что за него в округе все проголосуют. Потому что там такие самые, как он. С земли жрут и жопу не вытирают. Это отличная партия. Они ж будут голосовать так, как мы им скажем. Они ж совсем отбиты. Ага. Ты им скажешь, за реформу остри ты голосуй. Ведь ты без усилений дури в кимечка, их в Ебэ, и что дальше. Да ты присмотрись к ним повнимательней. Это ж супердепутаты, отпетые мошенники. Любая драка в Верховной Раде за нами. Даже Кличко два раза подумает. Ага. И семь раз одрижь. Сус, ты его капустой поманит и все уже в другой сграй. Кто Кличко? Да ты? при чем тут Кличко? Вот этот хуй. Петь, ты понимаешь, что эти депутаты не пойдут никому на уступки, они никого не боятся. У них хоть такие яйца то у них женщин. А у мужчин что? А у мужчин нихуя, все на женщин записан. Так давай сделаем партию из женщин. И шо? Куда эта партия залезет? Никуда. Приебемся все и все. А потом ходи, оглядывайся, потому что где-то твои безмандатники бегают. Не знаю, Сус. Опять рыба, рак и зайцы заведут нас у я тебе говорю. Та это отличная идея. На них можно в Верховную Раду ездить. На голову мигалку прицепил и вперед. А что, кто-то на велике ездит, а мы будем на, на страусах. Да мать тебя Ладно, я же с ним смирился. Хорошо. Как мы их потом отличим, когда они в Верховную Раду зайдут? Они же с общей массой изолируются и все. Пропали. Че пропали? Ну как в селе ты отличаешь уточек? Краской по крылу мазнул, все, это наши. <сих> Потом отобрала этих туда, этих сюда, этих к нам. Не знаю, Сус, не знаю. Да Петь, ну все идут в Верховную Раду. Вокорчук идет, Притула идет. Да Но... Притуле уже давно пора. Сики можно с собой коченят качанят водить? Варианты и без него уже можешь не астролировать. А Вакарчук? А Вакарчук будет завжди другом твоим, ты так и знай. Петь, ну много известных людей идут в Верховную Раду. Сивоха, Скичко, э, Юзик. Я знаю, они от нашей партии идут. При чем тут наша партия? А, то не ваны. Чуть. Тем более наших депутатов на взятке никто не поймает. 70 километров в час, попробую со взяткой поймать. Нахера ты это вообще? Ты из партии, из такой кошельку, не пришла, уже взяткой собирается брать. Сус! Что за все такое? Что за бля? лозунг, блядь? Работу рабочим, зарплату себе или что? Я понимаю, что кризис власти, но не в такой же степени. Петь! Не петь мне тут! Пошли на них! Все, ребята, зерна не будет, будет полова. Как тут, так и там. Все, ребята, расходимся, начинаем клювать говно, занимаемся тем, чем занималась в жизни, ни в чем себе не отказываемся, живем. Никаких партий, никакого ничего. Понятно? Так где-то понятно. Сань, созвонимся потом, окей? Все, давай, на созвоне, извини за Ну, может, поможет тарки проскочить. Давай, все, ведь тоже не уходи далеко. Пошли уже. Петь, ну я выбрал уже. Ну. Страусиные котлетки я буду. Имени, две порции заказывают. Да? Хорошо. Ух, жалко, что так вот с настоящими депутатами нельзя. Не понравилось что-то. Клац и в борщ. А с этой еще не так было. Откуда я знаю? Может, яйца обещала нести, а несла хуйню. О, официант, можно вас?